Спасибо. Аньёс. Начинаем предрассветный вояж. Я знаю дикий электрический пляж. Пусть твой приятель умоляет уйти. Тебе приятен мой расслабленный стиль. Ты предлагаешь меня подвести. Давай, приятель, нам не по пути. Продолжаем полуночный сеанс. В моде опять психоделический транс. Такие танцы ты хотела сама. Все иностранцы от тебя без ума. Ты так естественно делаешь вид. Твоя манера мне говорит. Что дедушка был член Союза писателей, что до шестого мама в командировке, и отказаться было как-то неловко. А что в финале крошка на Феррари? Смотреть тебя в оригинале, к черту биеннале. Уже фокуса нет, бля. Что это такое? Шмель, бля, полетел. Смотри, сука. Лёш, шмель прилетел. Да такого я не боюсь. Бля. Как это, бля, без трика? Он огромный, нахуй. Лёша? Да мне кажется, твоих крыльями. Баный шмель. Запишу я в свой блокнот то, что знаю, что все пройдет. Нарисую здесь сейчас только правду, все о нас. Запишу я свой вопрос, чтобы он во мне не рос. Превращу себя в слова, станет легче голова.
Вау! Сука, бля, я думал, ты просто дропнешь, а ты, сука, треху сделал. Денис, тут же высота с твой рост, когда ты наклоняешься. Чисто такой, да, реально, когда рисуют именно взрыв, тупо тоже. Нихуёво тогда. Фитинг. Сам ты взял, чё, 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 чё.